Итак, затянули гайку с той стороны. Повторяем эксперимент. Упор в то же место. Тишина, покой. Рычаг на месте. Так что если у вас вдруг начинает что-то греметь, сначала нужно проверить, наверное, все-таки болты. А на сервисе сказали менять вот это и вот это. В общем, очередные зря потраченные 500 рублей.